Друзья, всем привет! Интересный момент. Посмотрите на лицо Владимира Путина, когда Ильхам Алиев говорит об участии турецких миротворцев, об участии Турции в разрешении конфликта в Нагорном Карабахе. Как он начал руками двигать и в конце закашлял. Не сильно хочет Турцию на Кавказе. Ну, вот вам, ребята, и реальность. То есть по движениям Владимира Путина нам все понятно. Молодцы Турция. Вообще, молодцы Азербайджан. Помним, Карабах это Азербайджан. Поддержишь тебе к нам. Подписывайся на канал Диалектика. Хотел бы также выразить благодарность сегодня президенту Турецкой Республики, господину Раджеп Таyyипу Эрдогану, за его активное участие в деле политического урегулирования конфликта. И одним из пунктов сегодняшнего заявления является совместная миротворческая миссия России и Турции. Тем самым мы создаем новый совершенно формат взаимодействия в регионе не только в рамках урегулирования конфликта, но и будущего развития. Потому что одним из пунктов является также разблокирование всех транспортных коммуникаций, что пойдет на пользу всем странам региона.